был вопрос по роману «Бессмертному». Это лучший из худших. Ну, человек, который работал две каденции в Верховной Раде, везде да, то на диктатора всей Украины, Леонида Кучму, генерала КГБ УССР. Ну, только же генералы могли Южмашем руководить. Ну, как можно что-то хорошее сказать о романе бессмертном? Сейчас он тоже такая, как рыска за Украину. Ну. я говорю, что вы тут настроили? Ну вот вы настроили тут Нигерию. Но все же вопросы к романам и бессмертно. С кем ты яшку? Это знаете, как у пожилой работницы Бухенвальда ну, спросить, что же там 4 года работала плохая женщина. Она скажет, мне надо было своих детей кормить, поэтому я других в печи отправляла. Поэтому, ну, вы вот там женщина со а что по-моему, парасолька, позывной или фамилия, не знаю, ваша. Это зонтик на русском. А на английском амбрелла. И на польском парасолька. Да. Что вы голосуете за Романа? Да, голосуйте. Ну, смотрите, 8 лет работал на Кучму, да. Получил при нем серии Галия. Дружил с Романом с, Березовым, с Березовским, да, другом тогда, который все тут Российщину продвигал. Близких отношений был. Брат, как пишет пресса уголовная, один из лидеров ВПГ киевских, вольных борцов. Прятали вот этого депутата в президенты России, тогда было тут громкое дело. Ну, такой парень весьма интересный. Близкий друг Наташи Влащенко. У меня вообще нет друзей, потому что мне не с кем общаться. Мой возраст, они практически все за Россию. Ну, кроме двух людей. они же дружат с Наташем Ващенко. Да. А Наташу Ващенко вспомнил фамилии этого э, чушпана Чаплыга. Да. Ее тянет на Чапыгу. Сейчас Чапыга у нее каждый день. И не рекомендую смотреть политеку. Потому что на политеке там вот такие заглавия, что Украине осталось жить три минуты. Все. Поэтому политеку не смотрим, а если бы я был, работал в службе, которая сидела за БИГУСом, защита конституционного строя Украины, то я бы внимательно бы занялся бы политикой. Это не борьба, как говорил Павел, вот он перепугался одно время было, и он проводил, в мой, это меня арестует, ну он про себя говорил, что вот приняли на днях этого Корнейчука. Ну, не надо подстраиваться, надо быть украинцем, надо быть гражданином Украины, а не казаться. Быть и казаться, это же разные вещи. И никто к вам не придет. Как вот приходит корректировщиком? корректировщикам, вот корректировал на Харьков, вчера взяли, э, специальная группировка работала. Ну а что с ним надо сделать? Он должен, как брейвик, сидеть пожизненно в нормальных условиях, в украинской тюрьме, а уже сколько людей погибло? вчера опять погибли, пять человек. Он же должен за это отвечать своим здоровьем. Да. Поэтому Роман бессмертный, но он самый достойный из плеяды у тех мордоровцев, которые убивали гонгадца. Он же что-то в Верховной Раде рассказывал, э, отбеливал уже как-то кучму, когда он рубал голову гонгадца. Ну да, это же Роман и бессмертный. Он бессмертный, а гонгадца смертный.